От таке питання ми поставимо Давіду Лонгу, колишньому американському розвіднику та військовому експерту. Мої вітання вам. Доброго дня. Доброго дня. Я хочу вас запитати про власне зброю. От ви напевне чули, як президент України Зеленський сказав, що розбомбили електростанцію тому, що немає ракет. Это же так и выходит. То есть системы Патриот ніби бы есть, а ракет до них бы уже недостаточно. Почему? Угу. Извините, но я вчу украинскую мову. Розповідаєте зараз... в укр... російською, а, будь ласка. Так. Російською. так. Извините. я думаю, что это, конечно, огромная проблема, что нет ракет, и поэтому и разбомбился эту электростанцию. Я думаю, что э, это, вообще, позор, что наш Конгресс так долго э, э, переговоры делают насчет, э, будут ли они давать вот эти деньги или не будут. Э, сейчас э, пришел такой момент, когда они сказали, они будут разделить вопрос украинское вооружение от вопроса израильское вооружение и другие, для Тайваня и для других вещей. Um, это и хорошо, и плохо. Вот это значит, что каждый из конгрессменов могут по отдельному uh, голосовать на этих темы. Uh, но, но что плохо в этом, что это будет um, посылать этот билл обратно в сенат, потому что будет другой билл, чем то, что сенат uh, уже согласился. Сенат должен будет голосовать. Если они какие-то изменения делают, тогда еще раз нужно по голосовать. Я думаю, что это не будет слишком э, продлевать процесс из-за того, э, что в Сенате демократы держат э, абсолютное э, большинство, и э, они будут быстро все решить. Э, ну, э, есть еще вот некоторые препятствия, что это все mm -hmm. должен пройти. Я все таки еще раз хочу заплатать. А что? Ну, видите, вы, наверное, чули, что заявили в Европе. Ніби 110 систем Петріот зараз є, і Україна може їх отримати. Але нам сказали, окей, системи є, ракет немає в Європі. Немає на озброєнні, в складах вже немає ракет. Тобто, зробили систем Петріот більше, ніж є наявність ракет. Ракет не вистачає у всьому мірі, у всьому світі. Uh, я думаю, что ракеты есть, uh, это сильно сказано. По-моему, Германия уже решился uh, давать вам еще 7 система Patriot, так, что так, я так. очень приветствую. Uh, был вот тоже интересный идея от генерала Бена Ходжеса. Он недавно вот в телевидении на интервью uh, спрашивал его, если он был бы президентом, что бы он сделал. И он сказал, что он бы uh, давал приказ нашим войскам. Uh, ставить системы Patriot в Польшу, в Румынии и другие страны на границе а, Украины, и чтобы там чтобы выстреливали ракеты, которые mm -hmm. летают на Украину. Конечно, там есть опасность определенные Третьего мирового война, особенно если они стреляли бы на а, самолеты, которые имеют живые поле, пил, mm -hmm. пилоты. Но я считаю, что там есть некоторые преимущества тоже, что а, там а, и... Uh, тренировка мне нужен будет, если американские войска сразу туда поставить. Mm -hmm. И это мог бы Байден uh, сделать через президент, президентский приказ. Без mm -hmm. um, всякого голосования Сената и Конгресса. Uh, так что это тоже uh, вариант. Um, я думаю, что вот тоже есть один момент, что начиная с следующего понедельника будет закрываться наш uh, House of Representatives на 10 дней. И потом только открываются снова в конце месяца. Если они могут это откладывать, откладывать, пока не закроется, тогда это плохо. Это значит, будет только в конце месяца голосование. Есть тоже такой вариант, что могут вот эти самые радикальные представители вот в Конгрессе, как Марджори Тейлор-Грин, сделать, что называется по-английски, филобастер Это когда говорят, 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 чтобы не голосовали. Вот угу. есть тоже такой вариант. Так что далеко не все решено, но я думаю, что э, э, ракеты есть yeah, угу. и, э, и дадут. Я думаю, что, скорее всего, не будет никаких изменений вот, в Сенате, и Сенат сразу голосует, и потом будет еще вопрос. Э, а, если, да. если они не делают изменения, тогда Хаос не будет иметь возможность еще раз голосовать. Так что это хорошо. Пане Девіде, я ще хотів запитати: я зараз цю новину прикладу російською, щоб ви зрозуміли її. Видання Нюзвік сьогодні написали о тому, що Україна пересікла ядерну красну лінію Кремля. Може, ви читали про це? Отже, сегодня украинскими БПЛА был атакован российский объект в Мордовии, где, была, где могла быть затронута часть сети, ранее, сети раннего предупреждения о ядерном ударе. Там был расположен загоризонтный радар-контейнер. И удар является возможным нарушением одной из красных линий для использования ядерного оружия. Срыв ответных действий ядерных сил. Оце так звана Червона лінія Кремля. Якщо ми це зараз дійсно зробили, на вашу думку, що буде, що буде відповідати Кремль чи нічого? Чи просто проковтне? Ми слушаємо ні разу явної угрози а сторони Кремля і ядерного шантажа? Я думаю, що а, це просто відноситься к, к таким же безмисленням. разговоры со стороны Кремля, они хотят пугать. Их ядерные, ядерные оружия, они сильнее всего действуют, когда их не используют. Когда они их не используют, а угрожают, тогда и боится Байден вовремя давать это, F-16 время давать атакам. Мы же видели, uh -huh. как это работает. А как они это употребляют? Они потеряют все союзники, они потеряют союзники в Индии, в, в, в Китае, вот сразу потеряют. И США будет ответный удар, наверное, не ядерный, а они будут очень много русских ресурсов уничтожить. Об этом можно быть уверен. Я думаю, что ядерное оружие для России очень хороший способ только тогда, когда они их не используют. Я не это знаю. Зброя шантажу не більше. Пане Девіде, я вам дуже дякую за розмову. Дэвид Лонд, колишній американський розвідник та військовий експерт, зараз був з нами на прямому зв'язку.